дети заслушивают то, что и их не род. Я говорю, 70% родов стоит под закрытием. Скажите, а что вы думаете про вырок должка судьи? А это игра. Система дала Смотрите, во-первых, первый раз, когда это, я так понял... Я тоже так подумал. Ну, во-первых, я скажу так, я уже на каких-то семинарах говорю. Я с вот этим, ну, решением, обращался к державному службовцу, тоже в суде. И человек, специалист, как говорится, понимающий, сказал, либо этот судья, либо его помощник проходили стажировку в ЕСПЧ. Понимаете? Поэтому, когда вышло второе там, да, его решение, я замыслился над другим вопросом. Почему тогда первое вышла, а теперь второе? А я по тому, что я наблюдаю за обществом, да, как люди, люди начали падать духом, то, что я говорю, ну, в смысле, угу. почувствовали свою безысходность. Некоторые начали деградировать, некоторые остановились в ожидании чего-то, а некоторые еще заявляли, некоторые, я знаю, что я ничего не знаю, но надо что-то делать. Понимаете? Понятно? То есть дух их ним говорит, что надо что-то делать, но не знают, что делать. Понимаете? Оно вроде бы все заявляют, не работает. Вот большинство людей, которые вот угу. по этим заводам говорят, заявляют, не работает. Работает. Если правильно, заявлять и сходить. Потому что внутренняя энергии отталкивает Вы никто возвать никак и все остальное, вместо того, чтобы принять их систему. И согласно их, как говорится, пазликам, войти и управлять ними. Понимаете? И не нарушать коны мироздания. Физическое лица в отношении них будет продолжаться то же самое. Законодательство, то, что я говорю, мы живем в дуальности, и оно прописано дуально. Для физических лиц работает Верховная Рада, принимает, а для граждан должна быть Народная Рада вот это вот, скажем, общность, держава Украина. Mm -hmm. Вот вам прописано. Понимаете? И эти державные службовцы, то вот эти посадовцы, вот эти вот, как говорится, физические лица, граждане которые на посадах, они працуют в двух напрямках. В отношении физических лиц они надают административные послуги. А в отношении граждан и человека они уже сами служат. Потому что должностное лицо уже должно. Что насчет решения? Понимаете тебя? Типа? Что Интересно. насчет решения должка? А? Ну, скажи, я как все, да. Так что? вот, э, вот у меня такое, душа. как говорится, что подкинули. Подкинули, да. Ну, я имею в виду, дали человеку-специалисту, а -а -а. чтобы он это сделал. Понимаете? Я же говорю, если у них планы и они могут эти планы корректировать. У них планы на 12-20 тысяч лет. Воспомните вспомните да, Завет Единого, на 3000 там 500 с чем-то лет. Планы. А я человек живу здесь, сегодня и сейчас. У меня планов нет. Угу. У меня есть цели. Почему я говорю? Данила говорил об альности. Ну, Знаете? надо понять. И в то же время мне никто не запрещает. В реальность ушел. Вышел. Там, да, да. Явный. У -у -у. Понимаете? Поэтому и я говорю, мы будем сотрудничать. Но всему есть время и место. То есть это как да. посыл думающим людям, чтобы развиваться? Конечно. Конечно. Я говорю, общество не может быть. Духом управляемы только разумными этими людьми, понимаете? Потому что вот это вот, понимаете, за не знаю, мало кто, ну, слышали, говорят, мы народ, мы влада. Uh -huh. А в Конституции сказано, жерло влады. Так кто жерло влады направляет в русло, в яке? Тот, кто сейчас при владе. Но люди поняли, что что-то не то, что то. И уже не хочу. Но их же направляют на утилизацию, войнушку энергию зателили, массочный Вот вам управление. Понимаете? Управление. Точно так же должно быть. Я вижу, что люди потеряли, надо им поднять дух. Mm -hmm. Опа! И все, и пошли, как говорится. Это, знаете, вот как бы сказать, mm -hmm. вот представьте две стороны. Да? Вот, и мне интересно, чтобы была динамика, движение. Если этот проигрывает, я этому помогу. А, это уже начал Я этому... Оп! Главное, чтобы было динамика. Понимаете? Движение. И вот так, оп, оп. подкидывают туда чудим. Вспомните, соедин... пример привожу. Соединенные Штаты. Америка. Великая Отечественная война. И тем помогали. И Советскому Союзу помогали. Ищите третьего. Кому это выгодно? Понимаете?